В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск Амши-Пшара. Здравствуйте. Под руководством министра обороны Республики Абхазия Мираба Кишмария в оборонном ведомстве страны прошел смотр войск. Об этом сообщает пресс-служба Минобороны. Смотр военнослужащих контрактной службы и гражданского персонала органов военного управления воинских частей, отдельных подразделений и учреждений проходил с целью определения степени укомплектованности личным составом, обмундирования и снаряжения. По итогам смотра войск министром обороны были сделаны выводы и даны организационные указания соответствующим службам. Коллегия адвокатов Абхазии подвела итоги 2016 года, обсудила правила адвокатской этики и приняла ряд документов. Подробности у Саида Джерсалия. Коллегия адвокатов Абхазии подвела итоги 2016 года. На встрече был зачитан доклад о поведении адвокатских производств и статистических отчетностей Палаты адвокатов Республики. На сегодняшний день списочный состав Палаты адвокатов состоит 106 человек, 4 стажера. Приостановлен статус адвоката у 11 адвокатов. В декретном отпуске 7 человек. В строю 89 адвокатов сегодня. 59 человек, имеющие статус адвоката, составляют представительницы прекрасного пола. Адвокаты также обсудили проблемы, с которыми сталкиваются по долгу своей работы. По их словам, правоохранительные органы не исполняют решения судей. Бывают случаи, когда адвокату с ордером не предоставляют возможности увидеться с подследственным. Также нередко нарушается и адвокатская этика. Коллегия также утвердила правила методических рекомендаций по поведению адвокатского производства, согласно которому каждый адвокат должен вести статистический отчет. Я считаю, что Совет не дорабатывает именно контроль за деятельностью адвоката. Хотя в законе вот так прямо не сказано. Мы должны знать, через нас это проходит, что, как, где идет. А если этого мы не знаем, значит мы что-то не дорабатываем. Мы говорили о том, что отчетность. Конечно, нужна отчетность. А как иначе мы отчетность должны представлять? Как мы себе представляем, если адвокаты не отчитываются? Поэтому мы вносим предложение утвердить методическая рекомендация, потом уже адвокатское формирование отчитывается перед Советом Палаты адвокатов и перед собранием. По словам зампредседателя Палаты, адвокатура республики не раз поднимала вопрос об увеличении оплаты труда, но ситуация остается неизменной. Саид Джерсали, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Творческий вечер, посвященный 85-летию народного писателя Абхазии, кавалера ордена Ахидзапша первой степени Алексея Гогуа, прошел в Абхазском драматическом театре. Поздравить народного писателя пришли президент страны Рауль Хаджимба, премьер-министр Беслан Барцец, поэты, писатели, друзья и просто поклонники его творчества. Признанному классику абхазской литературы, писателю с тонким чувством среды и глубоким пониманием принципов существования вне человека, по праву носящему звание патриарха абхазской литературы Алексею Гогуа в этом году исполнилось 85 лет. Имя Алексея Ночевича неразрывно связано с эпическими произведениями абхазской литературы, с борьбой в национально-освободительной войне народа Абхазии. Алексей Гогуа никогда не стоял в стороне от общественно-политической жизни республики и принимал в ней активное участие. Был председателем общественно-политической организации Народного форума Абхазии Айтгалара, избирался народным депутатом Советского Союза. За выдающийся вклад в развитие национальной литературы и духовной культуры, а также за создание высокохудожественных произведений, президент Рауль Хаджимба наградил народного писателя Абхазии Алексея Гогуа орденом Ахидзапша первой степени. На вечере, посвященном 85-летию народного писателя, царила дружеская атмосфера. Президент Рауль Хаджимба, руководство страны, представители интеллигенции, друзья, родственники и почитатели таланта Гогуа собрались в этом зале, чтобы еще раз поздравить писателя с юбилеем. Премьер-министр Абхазии Беслан Барцец отметил, что абхазы всегда с уважением и любовью относились к слову, знали его возможности и силу, и эта любовь сохранилась и по сей день. И талант Алексея Гогуа тому подтверждение. Ишто яанханы иҟоуп. Уи ус шакәу нырбоит хаҭала Алықьса Ночи-иԥа ԥсабарала иаҭәашьоу ажәа аҟазара дугьы. Алықьса Гогуа дреиуоуп аԥсуа литератураҿы
ауаҩытәыҩса иԥсихологиа инарҵауланы баҩхатәра дула аарԥшра зылшаз Аԥсны мацара акәымкәа уи анҭыҵгьы еицырдыруеит ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа, иочеркқәа. Ашәҟәыҩҩы амҽхак ирҭбааит ҳбызшәа, акырӡа иҳареикит аԥсуа ажәа сахьаркыратә биазара, амҽхара. На вечере также выступили коллеги, друзья и любители творчества писателя. Все они отмечали огромный вклад народного писателя в развитие абхазской литературы. Шәрыдыркылеит. Аԥсны Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа шәрылоуп. Аԥсны акультура зыԥсазтәыз аусзуҩ. Амилаҭ литератураҿы шәлагаларала ду азы жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ шәхоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зхоу аҳәынҭқарратә премиеи ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡареи шәанашьоуп. Аԥсҭазаараҿ аханатә ишыҟазшьо еиԥш шәыжәлар рыгәҭа шәгылоуп. Аҩажәатәи шәышықәсазы Аԥсны знысыз амҩа шәаргьы шәхатәы мҩаԥшын. Шәыжәлар ҿахәҳәацәа шәреиуаны рыцәгьа рыбзиа шәалахәын. Здунеихәаԥшреи, зырҿиара амҽхак акыр иҭбаау ашәҟәыҩҩы, еснагь аԥсҭазаара аилашыра шәалагылан. На творческом вечере прозвучали отрывки из знаменитых произведений Алексея Гогуа, исполнение которых никого не оставило равнодушным. Алексей Гогуа – автор таких известных романов, как «Нимб», «Асду», сборников повестей «Время оленьего зова», «Дикая азалия», повестей «Гора красивая», «Вкус воды», рассказов «Дорога в 3 дня и в 3 ночи», «За 7 камнями», «Агнес», «Элана» и других произведений. Собрание его сочинений опубликовано в 2 и 5 томах. Алексей Гогуа привнес в абхазскую литературу мировые тенденции. Он доказал, что абхазский язык способен тонко выразить все нюансы состояния героя. Как каждый истинный писатель, он умеет загипнотизировать читателя и погрузить его в свой самобытный мир. На Алакове, Саида Айба, абхазское телевидение. Из истории фамилии Ардзенба Адзенба-Квацба. Именно так называется труд молодого экономиста Давида Ардзенба. В своей работе автор раскрывает родственную связь этих фамилий. Презентация книги прошла в Государственной национальной библиотеке имени Ивана Папаскир. На презентации побывали и наши корреспонденты. Работа над изучением фамилии Ардзенба, Адзенба и Квацба длилась на протяжении 7 лет. Как признается сам автор книги Давид Ардзенба, все началось с желания создать геологическое древо своей семьи. Собирая материал, Давид пришел к мысли написать книгу. Ровно 7 лет я писал данную книгу, дорогие друзья. Ровно 7 лет я ездил по деревням, посещал наших братьев в Джгерди, в Лыхнах, в Удауте. Я очень старался посетить наших старожил, но дело в том, что время идет и все они уходят. И поэтому, конечно же, много чего мне не удалось отразить в настоящей книге. А касаемо теперь структуры этой книги, то ее можно чисто визуально разделить так на 3 части. Первая часть – это история, вторая часть – это фольклор. И, наконец, в конце книги я привожу патронимические схемы, Абифара, Купсышвил и Гозар. И потом там идет небольшая сводка об этих патронимиях. В книгу вошли материалы от самых первых найденных источников до периода Отечественной войны народа Абхазии. Автор широко рассматривает вопрос происхождения фамилий, быт их носителей в 18-19 веках. Представлены многочисленные фольклорные предания, списки участников Первой и Второй мировых войн и много других важных сведений. Выступившие на презентации гости отмечали, что данный труд важен не только с точки зрения науки, но и тем, что способствует актуализации интереса к подобным работам. Я думаю, что автор постарался очень беспристрастно описать. Здесь практически нет вмешательства авторской мысли. Здесь просто описательная часть. Я думаю, что если просто посмотреть эту книгу, мы видим, что наши предки и наши современники главным приоритетом в своей жизни выбирали наивысшее благо, наивысшую честь – это служить своему народу. Я думаю, что данная книга, она станет хорошим ориентиром для подрастающего поколения, для тех молодых людей, которые только сейчас выбирают свой жизненный путь, свой жизненный ориентир.
Книга написана хорошим, доступным языком. Она также представляет интересы для историков, этнологов, фольклористов, биографов. Он ворвался в науку. Он настолько креативен, скромен. Я хочу ему пожелать больших творческих успехов. Вы знаете, без экономики наука тоже не бывает. А он экономист, пусть просчитывает и продвигает и науку вперед. Следует отметить, что книга Давида Арзенба является первой в своем роде, поэтому, как отметил и сам автор, в ней, вероятно, имеются некоторые неточности, которые, впрочем, могут быть учтены и в возможных последующих изданиях. Нала Кофи, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. 8-летняя Ялса Зантария из Абхазии стала обладательницей сразу 2 корон на конкурсе красоты в Стамбуле. Юная абхазская красавица одержала победу в номинациях «Лучшая модель» и «Лучший образ». Маленькая красавица встретилась с нашими журналистами. О чем мечтает Ялса и какие планы строит на будущее в материале Сарии Смар. Эта маленькая, хрупкая девочка в свои 8 лет уже достигла больших высот в мире красоты. Спокойная с виду, скромная, да еще и с необычным именем. Ялса Зантария является победительницей нескольких номинаций на конкурсе красоты в Стамбуле. С самых малых лет девочка увлекается модой, любит красиво наряжаться и часто сама себе выбирает наряды. Если мы с мамой пойдем в магазин, если я выбираю платье, если оно достойно, мама говорит «да», и мама покупает мне это платье. С особой миссией представить на международном конкурсе красоты в Турции Абхазию Ялса Зантария справилась отлично. Она осознавала всю степень ответственности. Ее умением держаться на сцене, позировать перед камерой невозможно было не восхищаться. А ее небесно-голубого цвета глаза и яркие образы покорили практически каждого. Сама Ялса признается, что всегда мечтала побывать на сцене. Моя сестра участвовала в мини-мисс, и мама сказала: «Ялса, хочешь участвовать?» И я сказала «да». И мы участвовали на этом конкурсе. Мама узнала о конкурсе и рассказала. Тебе в Турции понравилось? Да, мне понравилось. Я обрадовалась. Мне было весело. Более 20 детей из Турции, Болгарии, Украины, Казахстана, Америки и других стран мира принимали участие в этом конкурсе. И только Ялса Зантария, которая представляла Абхазию, завоевала сразу 2 короны в номинациях «Маленькая модель» и «Лучший образ». Мама Ялсы Есма Гемо рассказала, что в те минуты, когда ее дочь выходила на сцену, она испытывала ни с чем не сравнимое чувство гордости. Страна души моей, священная земля, ты даришь людям рай, Абхазия моя. Я часто вижу сны о море и цветах. Тебе, моя сны, я даже жизнь отдам. К этому мы очень серьезно отнеслись, потому что все-таки, где очень много стран, хочется уже выступить так, чтобы достойно она смогла представить нашу Абхазию. И у нее это очень получилось хорошо. Чувство радости было. Мы же не были уверены до конца, потому что были очень красивые дети, все страны участвовали. Но когда сказали в нашей категории, что она победила Абхазия, первый гран-при, самый лучший, который считается титул, это, конечно, необъяснимые чувства, чувство радости. Президент фонда «Элстар» Лали Сичинова отметила, что участие в международном конкурсе ТВ Старт Босфорс они принимают с 2009 года. И Ялса первый ребенок за всю историю конкурса красоты, которому вручили сразу 2 короны. Лали Сичинова рассказала о том, как Ялса готовилась к показу в Турции. Ее семья приложила максимальные усилия для того, чтобы подготовить ее на достойном уровне. То есть шили снаряды, готовилось выступление. С Ялсой занимались наши коллеги Нара Гилаян, Мадина Хварцке, Илона Вуба. То есть это такой объемный процесс для создания образа к фестивалю. Перед жюри маленькая модель предстала в нескольких образах, но Ялсе особенно запомнился ее образ в стиле главной героини сериала «Великолепный век». Ялса в голову выше, Ялса. Вот так. Ялса вместе со своей группой поддержки провела незабываемые дни в Турции. А самое главное, она обрела новых друзей. Для маленького ребенка это, конечно, большой опыт в жизни. И хочется пожелать Ялсе в будущем таких же ярких побед. Ведь ее уже ждут на очередном конкурсе красоты в Болгарии. Сария Смар, Тимур Кукухия, Абхазское телевидение.
Дети из Карелии, Москвы и городов Абхазии наравне с военнослужащими постигали азы военного дела и повышали уровень физической подготовки на базе военно-патриотического лагеря «Юный патриот». Накануне в Пицунде закрылся очередной 3-й сезон лагеря для учащихся школ Абхазии и России. В программе лагеря были не только экскурсии по историческим и культурным местам республики, но и встречи с известными людьми. Подробности в материале Нисфы Аршпа. Этого события мальчишки и девчонки ждали с особым нетерпением. Большинство из них много раз бывали на море, но в Абхазии они впервые. Добирались сюда с финской границы 2 суток. И все ради того, чтобы познакомиться, подружиться и влюбиться в Абхазию. Да, мне очень нравится. Я познакомилась, у меня появилось намного больше друзей. Понимаешь, наверное, они тебе помогают. Ты можешь найти где-то минусы, где-то качества, которые нравятся людям. А если будет возможность еще раз? Я с радостью поеду. С удовольствием. Да я бы тут осталась с радостью. Да, вообще. Мы тут хотим остаться жить. Глядя на этих детей, не скажешь, что еще в самом начале они с трудом искали друг другу подход. Адаптировались довольно быстро и спустя всего пару дней уже приняли решение из Абхазии не уезжать. Для нас они дети, потому что так как они намного младше нас, но в первую очередь мы не даем показывать вот эту разницу в возрасте. В первую очередь мы их друзья, мы их сверстники, можно так сказать. Приезд в Абхазию большой группы детей из 2 регионов России и их проживание в пансионате «Сосновая роща» в Пицунде стали возможными благодаря помощи Фонда социального страхования Абхазии. 25 детей по республике Абхазия со всех районов сегодня находятся здесь. Мы благодарны всем тем людям, которые принимают участие, руководству «Сосновой рощи», руководителю этого проекта, Министерству образования, Министерству обороны. На самом деле это очень удивительный проект. Идея создать такой лагерь у Григория Скворцова возникла давно. Им уже было реализовано 2 проекта «Юный патриот», которые показали, насколько востребованы такие мероприятия и как расширяются границы лагеря. Идея сделать лагерь в Пицунде появилась после того, как нам стало понятно, что, во-первых, много детей хотят приехать в лагерь, и в частности из России. Второе, что нам важно в традициях абхазского народа проявить по отношению к ним гостеприимство, уважение и создать им комфортные условия для пребывания. И благодаря Фонду социального страхования, Министерству по туризму и Людмиле Лоло, директору пансионата, мы смогли здесь оказаться. Здесь прекрасная природа, прекрасное побережье, и дети чувствуют себя комфортно. Патриотизм – главная ценность, которую мы должны воспитывать в детях, уверена руководитель карельской делегации. Детям очень хотелось понять, насколько сильны патриотизм и традиции в Абхазии, и ради этого они преодолели путь в 2 суток с несколькими пересадками. Естественно, мы не пожалели. Не пожалели ни дети, ни учителя, потому что нам понравилось здесь все. Очень понравились люди. Гостеприимные, приветливые, добрые, заботливые, внимательные. И дети. Мы увидели, что дети у вас на самом деле патриоты. И с такими детьми можно возродить страну и сделать ее просто одной из самых прекраснейших стран в мире. Как и положено, церемония закрытия военно-патриотического лагеря прошла в праздничной атмосфере. Дети пели, танцевали, играли на разных музыкальных инструментах. И главное, желали остаться друзьями навек. Очень радостно, что дети между собой общаются, что они практически уже подружились, обменялись всеми возможными телефонами, адресами, интернет. Ну и пока планируют дружить дальше. А что будет, покажет время. Представитесь? Трушина Татьяна Вячеславовна, замдиректора школы 460 города Москва. Неделя пролетела незаметно. Дети все разъехались по домам. Кто в Москву, кто в Ачимчиру. И уже ждут нового сезона проекта «Юный патриот», который вновь их соберет вместе в солнечной и дружелюбной Абхазии. Нисфа Аршба, Астамур Гошба, Абхазское телевидение. И о погоде. По сообщению гидрометеослужбы, в выходные дни в Абхазии ожидается переменная облачность, в субботу без осадков, в воскресенье ночью местами возможен слабый дождь, днем погода прояснится. Температура воздуха ночью плюс 5-7, днем плюс 13-15 градусов. Информационный выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.